Старый камин. Станислав Прокофьев. Сегодня я проснулся раньше обычного. Пролегавшая под окнами дорога кишела транспортом. Недалеко был важный транспортный узел. Нервные доходяги орали и поливали матом друг друга, ожидая в пробке. Над городом висел смог. Я позавтракал и собрался на работу. Весь день, вся неделя, весь месяц и год, черт подери, вся жизнь рутина, от которой я спасаюсь ночами в борделях, приходя домой под утро, чтобы вздремнуть пару-тройку часов, выпив добрую бутылку коньяка. Да, не густо, но я привык. Вечером я пришел домой и сразу лег в кровать. Мне ужасно осточертела эта паршивая неделя. Эта сука-секретарша и ее болтливый поганый рот так утомили меня. Уснув немного позже 7 вечера, я выспался к 2 часам ночи. Встал, налил рюмку и выпил. За окном ни души, все вымерли. Лишь летящий по ветру пакет двигался, словно махал крыльями. Старый фонарный столб светил, нервно жужжа. Створки билборда меняли рекламу, скрипя, как старый дверной засов. Я наполнил горячую ванну и поставил столик с выпивкой рядом, чтобы можно было дотянуться до нее рукой. Посмотрев на часы, увидел, что они показывают 2:34. До утра еще целая вечность. Ненавижу ночь. Ненавижу все, что происходит ночью. Это всегда остается в памяти надолго. Забываясь сном, мы умираем в этом мире, а оживаем в другом. При пробуждении процесс идет в обратном направлении. В комнате послышался стук. Сперва я не обратил на это внимания, но глубоко затянувшись сигаретой, затаил дыхание и стал прислушиваться. Снова прозвучал стук, переходящий в глухой хлопок. Выйдя из ванной комнаты, увидел, хлопала створка форточки от ветра из окна. Я лег в ванну и стал наслаждаться горячей водой. Время показывало ровно 3:00. Сейчас начнется, только и успел подумать я. В этот момент дверь в ванной распахнулась и резко захлопнулась. Распахнулась и снова захлопнулась. В 3-й раз она закрылась с чудовищной силой. Посыпалась штукатурка с потолка. Засов задвинулся, а в дверь раздался дикий удар, потом еще и еще. Нечто стучалось так, что грохот отдавался в висках. Кран открылся сам по себе, и полилась ржавая вода. Затем пошла алая жидкость. Я выскочил из ванной, как ошпаренный кипятком, и затянулся сигаретой. Она уже потухла. Взяв в руки бутылку, я отпил прямо из горла. Удары прекратились. Я посмотрел на ванну. Вода в ней была вишневого цвета, но спустя какие-то секунды вновь стала прозрачной. Руки нервно дрожали, ноги подгибались. Раньше нечто обходилось 2-3 стуками в дверь и шаркающим звуком. Сегодня же оно разошлось не на шутку. Вытершись полотенцем, я обмотал его вокруг пояса, взял коньяк и сделал еще глоток. Вдруг почувствовал прикосновение к ноге чего-то мягкого и пушистого. Посмотрев вниз, я увидел черного кота. Он ластился, прижимал голову и мурлыкал. В недоумении я решил погладить его и взял на руки. Кот был необычайно ласков. Спустя некоторое время я стал успокаиваться и решил взять новую сигарету. Опустив кота на пол, я прикурил. Кот забежал под ванну, послышались громкие удары, будто кто-то бьет по чугуну снизу. Помедлив, я все же сунул голову под ванну и пожалел. Черный кот нацепил на голову завитые рога и долбил ими из-под ванны. Когти его были остры, словно маленькие бритвы, а гетерохромия теперь светилась. Пулей я выбежал из ванной комнаты, позабыв о зле, находящемся за ее дверями. Черт, что это было? Я брал это на руки. Так, надо успокоиться. Это всего лишь сон. Мне нужно проснуться. Это сон. Кого я обманываю? Ведь это реальность. Но что тут происходит? Немного подержав дверь, я расслабился, приоткрыл ее, посмотрев предварительно в щель. Я искал исчадие ада, но в ванной уже никого не было. Часы выдали 3:03. Время остановилось. 3 минуты. Прошло лишь 3 минуты, но я постарел на целую жизнь.
Успокоившись, я сел в свое кожаное кресло, достал трубку из выдвижного ящика комода и прикурил. Густой голубовато-серый дым наполнил комнату и легкие. Во всю стену напротив кресла висит моя коллекция из мертвых бабочек, панно. Странно хранить у себя трупики насекомых и любоваться ими. 19 бабочек были заперты под стеклом, на котором почему-то была трещина. Подойдя к панно, я протер стекло краешком полотенца, опоясывавшего меня. Стекло разбилось и посыпалось под ноги. Я отскочил, дабы не изрезать ноги. Все обошлось, но не все хорошо. Бабочки стали шевелиться и одна за другой взлетать к люстре. 19 мертвых бабочек были живее живых. Они вальсировали над моей головой. Подняв руку к потолку, я хотел убедиться в том, что мои глаза меня не обманывают. Одна красивая особь папилиомааки села на мой палец. «Чудо!» – подумал я. «Как красиво!» Старый камин, который я никогда не разжигал, воспламенился. Я смотрел на него с поднятой рукой, на которой сидела бабочка. На днях я познакомился с соседом снизу, который пошутил надо мной, сказав, что старуха-хозяйка, живущая до меня в этой квартире, сгорела именно в этом камине. Вспомнив это, я обомлел. Почему я вспомнил это сейчас? Где-то из глубин камина послышался скрипучий голос, а затем раскатистый и зловещий смех старухи. Смех звучал, а я обливался потом. Дрожь пробила по всему телу, тряслась даже голова. Смех резко прекратился, и голос начал шептать что-то на латыни, очень быстро. Летавшие вокруг люстры бабочки воспламенились и обратились пеплом. Я отпрыгнул, дабы не обжечься. Пепел, упавший на пол, растаял алой кровью. Шепот из камина перешел в истошный крик, запахло гнилью. На часах 3:15. Камин резко потух, лампы в люстре посыпались, я остался в темноте. Стал ждать нового нашествия. Позади меня послышался треск. Обернувшись, я увидел, как зеркало, висевшее на стене, дало трещину. Развернувшись, я увидел, что и второе зеркало треснуло само по себе. Взяв большой фонарь, я со страхом осмотрел комнату. Все зеркала в ней были треснуты. Вдруг из камина вновь послышался шепот, но уже на родном языке. «Милок, подойди ближе, бабушке надо встать!» В ступоре направил луч фонаря на камин. Из него показалась дряблая рука, вся в трупных пятнах. Ногти на пальцах были расслоившимися и надломанными. «Я сказала, дай мне свою руку, сучонок!» Завопил голос из камина. Затем показалась вторая рука, седая голова, и вот она уставилась на меня. Пустые глазницы были открыты, из левого глаза торчал опарыш. «Миленький, дай бабушке ручку!» — повторила старуха. Я хотел ответить отказом, но горло мое перехватило, пересохло. Издав лишь непонятный стон, я попятился назад. Ноги меня не слушались, были ватными. Я хотел бежать опрометью, но не сдвинулся с места. Сердце выпрыгивало из груди. Я смотрел на этот кусок когда-то живого человека, а это нечто, по всей видимости, смотрело на меня. Из-под ванны послышалось мяуканье рогатого кота. Кот, проходя мимо меня, зашипел, спина его вздыбилась. Затем он жалобно замяукал и бросился к ногам бабки. Он терся об ее местами прогнившие насквозь ноги и ласково мурлыкал. Своими завитыми рогами он чесался об ее руки, которые она протянула ему. Она стояла напротив меня в сарафане, в черный горошек, и что-то шептала коту. Я почувствовал тошноту. Мне стало необычайно плохо, сознание покидало меня. Словно вдохнув маску с хлороформом, я упал, сознание предало и оставило лежать меня на полу, который был залит липкой алой жидкостью. Вновь пробуждение. Проснулся, глаза открывать не стал. Вдруг эта старая ведьма еще тут. Резкий свет сочился сквозь закрытые веки. Пахло спиртом вперемешку с хлором. Я решился открыть глаза. Где это я? Это не мой дом, тут слишком светло. Надо пройтись, осмотреться. Я попробовал встать, но попытка потерпела фиаско. Я был связан по рукам и ногам. «Что это? Где я? Помогите!» – стал кричать.
«Ну что опять случилось?» – послышался молодой голос. «Развяжите меня!» «А больше ничего не нужно?» – со стервозной ухмылкой ответила санитарка. «Ничего не понимаю. Где я?» «Там же, где и последние 4 года и 3 месяца, в больнице для душевнобольных». «Да что ты мне лапшу на уши вешаешь? Какая больница? Я 3 часа назад дома был. Кстати, сколько времени? Да развяжите же вы меня, наконец!» – заорал я. «Времени почти час ночи. Развязывать я вас не стану. Опять убежите. Тем более ваша жена строго-настрого запретила это делать». «Какая жена, дура? Я в жизни женатым не был». «Ну вот, опять старая песня. Вы ведь только вчера приходили в себя. Что опять пошло не так?» «Я не понимаю, о чем вы говорите». Голова моя трещала. Вдруг я начал осознавать всю тяжесть своего положения. «Какой у меня диагноз?» – осведомился я. «Тот же, что и вчера, и неделю назад. У вас шизофрения. Все, ложитесь спать. Утром придет доктор. Отдыхайте». Санитарка пошла к дверям. «Подождите, можно мне воды глоток? В горле пересохло ужасно». «Это можно», – ответила девушка. Она приблизилась к столу и подала мне стакан, в котором была пластиковая трубочка. Я осушил стакан до дна. Присмотревшись к санитарке под халатом, я увидел сарафан в черный горошек. «Напился, миленький?» – зловеще спросила она. Я не ответил, лишь провел ее взглядом к выходу. Дверь моей палаты закрылась. В коридоре послышалось зловещее кошачье мяуканье.